Вчера на литературный кружок ходил, да? Короче, басня была про Ну, Я так по памяти, она чертал по русскому, да? Ну, давай послушаем, что я написал. Включай чай стою, давай. Здравствуйте, дорогие жители Пятигорска. Мы пили Севка ТВ. Самый лучший телеканал в мире, Вася сегодня не русский бас про ворон. Вороны, что жена в горах, шашлык на одной поставала. Бачить блинами, да плюхауле. Ворона, зерпая шашлык на свой. Не твой то дело, дурачок, ворон сказала. Вот пошел, но в наш месяц не унимался. Беседу продлевать старался, Вась. На все три дуба улыбался. Ложился, Вася, снова поднимался. Опять ложился, снова поднимался. Моргал стеклянным хитрым, Вася, Вася пищал и лёг под двигом При этом говорил воронец. Какие бедра у тебя красивые, как хорошо на всегда сидят красивые, Вася. Какой красивый у тебя лицо, ты красивее, чем Вася. Вася, меня снимай. Красивее, чем Вася. Какие бенесы, почти симпатичные, без шерба. О, а русскую твою, смотри, витали шерба. Короче, да, ты, твой запах – это мир цветов Узбекистана. Ты не Марина, ты орел Монтана, Вася. Да, ты фантастик, дурачок. И знаешь, ты круто. И слышал я, ты круто танцеваешь. И у ворона, ну, короче, от такого, Вася, комплимента поднялся дух моральный, Ворон остался на стул, сказал, Васа! и начал пить с твоим пиштами, пока в затылке его кожи не сплатила. И вдруг ворон на ладон наступился, сломался стул, ворон упал, разбился. Стени ворона наставали я и ничего не помогал. Жашник да? на землю повалился, короче, и полпути кера. Хитрый лиса сказал «Ура!» Все подобрал и бил такой. Лежит под тарзавулом «Ой-ой-ой!» Марал, когда шашлык тебе послала рак, да? На этом наша программа заканчивается. А, короче, тысяча изменений еще раз. Я пошел, короче. Мне надо направить к авторику Давайте.